a park. Clothes smelling like trees, digging my roof, I'm up. So we've hunting things like Всем привет! Вы снова на канале Эпицентр Звука, и в этом видео мы посмотрим, вы знаете, очень хорошо нашумевшая тренаха Кимрана с города Георгиевска. Сейчас он к нам приехал в гости, и мы сейчас расскажем вам мини-обзор по этому автомобилю. Вот она, эта тренаха. Так, и вот он, наш владелец. Кимран, здорово. Здорово. Ну, расскажи чуть-чуть про свой автомобиль. Как ты вообще решился купить тренажку именно? Давно, вот, и хотелось чуть громче, как всегда. Чуть громче, и получилась вот эта вот машина. Вот. Почему ты именно не Приору выбрал, не иномарку, а почему именно тренажку? Ну, первая машина у меня была 14-я, и поэтому мне как-то более понравилось, и чуть подешевле. Думал, будет подешевле, получилось наоборот. Пришлось все покупать, перекрашивать в тот цвет, который мне нравится. То есть сейчас в данный момент машина выглядит идеалом для тебя, да? Да, Или еще хочешь думаю. что-то улучшить? Так, есть по мелочи, там, добавить можно. Показать можно? Давай посмотрим. Давай, наверное, под капотку откроем, посмотрим с нее. Опачки. Так. Так, тут получается у нас двигатель 127, 106 лошадей. Ага, это от второй Приоры, Да, правильно Приоры 2. Ага. Получается, у меня стоит прямо ток. Так. Прошил я ее, и в принципе все. Двигатель покупал с нуля у хорошего знакомого по адекватной цене. Ага. Коробка все новая стоит. То, что здесь стояло, все продал, получается. Ага, а генератор у тебя какой стоит? Генератор у меня стоит 370, это тоже купил у хорошего друга с Черкесска, Car Stereo 09. Ага, 370 ампер, Да, да? 370 ампер. Вообще классно. Так, Вот. я смотрю, у тебя протяжка. Да, 3 протяжки на минус и 3 протяжки на плюс. Минуса 3 плюса, 3 преда. Ну, наверное, ты в дальнейшем будешь как-то Да, закрывать, да. да, это все? Временно. Временно, да, все? Ага. Ну, довольно-таки так неплохо. Давай посмотрим, что у тебя в дверях. Так. 8 пар двадцаток и Ага, это у 4 тебя пары пешалок. Dynamic State 20.1 на неодиме, правильно? Да. Да, вообще классно. Прямо вот сели они в эту дверь, да? И твиттера у тебя какие? Force, Dynamic State Force T2. Ага. версия. Т2 версии. Ну, прям классненько. Панель у меня стоит Смотрю, у тебя и Alpine панель 2. от Приоры Да. второй. А Дальнейший магнитофон у тебя какой стоит? Alpine? Alpine 117. Это еще 117, древний. В дальнейшем планирую вот здесь вот все закрыть, Ага. делать, вот тогда собрать, ну здесь порядок навести. Ну, то есть, да, смотрю, ты много переделал в машине. Довольно-таки классно. Так. Так, И посмотрим, какие у тебя тут стоят сабы. Ага. Сабы у тебя стоят форсы, да? Да. 15-е. да. Ага. Давай посмотрим, что у тебя питает это все. По-моему, подъедем. Так. Пятитысячники. Да, это на сабовое звено. Угу. Это получается на твиттера. Так, это у нас что? Это у нас Dynamic State 150. 4.150 обновленной версии, правильно? Да. Подключены у тебя на 4 пары твиттеров. Да, два у меня. Так, а это у нас Это что? у нас широкополосники. Ага. Это широкополосный у тебя играет один на одну дверь, И второй на второй. второй на вторую дверь. Ага, вот он второй у нас. Так. Проводов, смотрю, у тебя очень много
Не знаешь ли, сколько у тебя километров тут ее? Где-то 3 бухты. 3 бухты, да, ушло? А змеи? Змеи тоже так же. Так же, Она да? вся змейка. То есть у тебя свободного провода нету, все закатано в змейки. Ну классно Все вообще. через термоусадку, все змейки. Ага. Преды, смотрю, у тебя по 300 ампер, да? Да. Ага. Ну все довольно-таки крепко стоит. Процессор Между- стоит Medbit. Ага. Medbit DST или как он там? DSP 8. А, вот здесь снизу не видно. Medbit DSP-8, да. Ага. Так, ну мы чуть-чуть повалили. Они такие, ну больше они от солнца нагреваются, нежели они сами нагревают. Так что, в принципе, они у тебя тянут, да? Да, ну 4 еще 2. Еще бы, да, надо? Ну это в дальнейшем ты, надеюсь, будешь дорабатывать, да? Надеюсь. Да, довольно-таки. Прям смотрю. Фанера у тебя, клетка, да, здесь стоит? Да. Фанера какая у тебя обшита? 21. 21 фанера. Так, а по питанию у тебя что? У меня литий титанат. Ага, вот вижу батарейки. Сколько секций у тебя? 8. 8 секций лития титаната. Хватает тебе, да? Да, вполне. Ага. Сколько держит питание? 14,5 минимум падает. А если в заглушенном состоянии включаешь? Я не экспериментирую. Не экспериментировал, да? Ну, нормально. Довольно-таки классно. Так, ну что мы? Чуть-чуть, я так смотрю, ты чуть-чуть машину доработал, да? Да, она, получается, была у меня синего цвета. но Сколько нет. вес, если не секрет? Какой у Тонна нее? 600. Тонна 600. Ну, довольно-таки такой вес надо же чем-то останавливать, когда ты едешь. Да. И что у тебя было изменено? Всю тормозную систему перейдет. Сзади, получается, у меня стоят 14 тормоза. Это Ага. получается, это от 13 тормозного диска я просто вот эту скобу переделал, поставил Так. от 14 и, получается, передние приорозки я переставил назад. Ага, вентилируемые Да. тормозные диски задние. Ага, колеса у тебя 16. 16. Ну, 205, довольно-таки 40. неплохо смотрится. А спереди у тебя как? Спереди у меня стоят 15 какие-то Ага. спортивные, но тормозные колодки уже не приоровские, а идут газелевские, либо волковские. Ага, то есть диаметром больше. Да. Она получается и шире, и И длиннее. как по ощущениям по тормозам? Еще ни разу не подводили. Отлично, прям. Возьмите как раз таки все на заметку себе, если хотите делать тяжелые автомобили, не забывайте про тормоза всегда. Вот Кимран у нас позаботился об этом. Кое-что, ну, вложил, конечно, это не дешево стоит, но зато он уже обезопасил себя. Что еще, какие изменения были? Здесь стоят у меня трехугольные рычаги. Так. Снизу приоровские стойки минус 90 Ага. спереди. Сзади у меня стоят от фургона приоры. Ага. Что, ну, заводские я не ставил хрест, она и так под своей тяжести села. Ага. Получается, стоят 3 растяжки, одна сзади, другая спереди и одна сверху. Ага. То есть косточки, да, вот эти Да. стоят дополнительные. Ага. Вот. По маслу как? По Не маслу? кушает. Да нет, в принципе. То есть держит, да? Сколько Да. ты меняешь масло? Ну, раз 7. Раз в 7 тысяч. Ну, я еще ни разу не менял, так как двигатель новый, я особо на ней не выезжал. То есть ты еще обкатку даже проходишь, да, Да. сказать? Ну, вообще классно. Что еще изменялось? Так, у меня стоит вакуум Ага. от Chevrolet Nive, насколько мне сказали. Ну, там внутри все переделано, она стала как заводская. Ага. Вот. Тоже, да? Мягкая педаль получается. Ну, правильно. Такой вес надо таскать. Выхлопная система получается СТТ, полностью нержавеющая труба. 10 лет гарантии даже. Так, это у тебя от самого коллектора, да, идет? Да, от начала до конца. Так, вот тут не видно. Посмотреть бы ее. Так, не знаю, видно вам, не видно. Но показываю, как могу. О, бля. Проводку мне пришлось переделать самому, так как ни один электрик не хотел браться, либо времени не было, либо не хотели, либо у кого-то кто-то куда-то уезжает, пришлось самому мучиться. Ага. Ну, я смотрю, ты еще там доводить, да, всего до порядка. всё по мелочи. Зеркала стоят от Гранты. Да, вообще, кстати, вот смотрите, возьмите на заметку себе, вот смотрите, как на тринашках, на четырках будет смотреться зеркало поворотников. Обзор хороший. То есть Потом зеркало заднего вида
или как бокового вида, как она называется. Да и так, и так. Ну вот с поворотничком, вот смотрите, довольно-таки классно, прикольно. Обогрев. И оно не электропривод. маленькое. Обогрев присутствует, да, зеркал? Да, обогрев, Вообще классно. Электропривод получается. Так, это я смотрю у тебя. Подушку оторвало, наверное, от басухи, да? Да. Ага. Что-то будешь менять? Как-то будешь делать? Либо ее клеит, я не знаю, надолго не хватает. На Мгм. час. Так же, как двери. Ну, то есть будешь восстанавливать, да? Как бы Скорее всего, безопасность. приклею Ага. заглушку. Так, ну что, как вы думаете? Меньше разговора, больше дела, да? Давайте послушаем чуть-чуть эту машину и покатаемся по городу. Тоже Давай. повалим. Шумы, да? Наводка, смотрю, идет у тебя, да? Ну, это болезнь. No, I say he's so sweet, I wanna lick the rapper. So I let her lick the rapper. She lick me like a lollipop, yeah. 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 I was in the club, yeah. Shawty wanna, yeah. Know I like the touch, the It feels like she got no teeth. My toes trying to curl and my knees need a weave. Давай бросаться. А? Бросаться. Сейчас давай посмотрим. Я сейчас сяду вовнутрь. Послушаем вместе. Другой трек. Что я скажу? Отлично вообще. Верха будем слушать? Давай послушаем верха. Show me how you drop. Let's go! Everybody, all the way to the
Жарко. Жарко очень сильно. Ходим на улицу. Да. South on my silhouette, I'm such down to the sound of my filament, deep to the ground, every town I be Ну вот такая тренаха с города Георгиевска. back to life with a knife. Многие хотели посмотреть обзор на нее. Ну вот вы посмотрели, послушали. Сейчас мы еще покатаемся по городу. Посмотрим, как окружающие люди будут на нее реагировать, да. Можно вот это? То это Инстаграм Эпицентра звука. So smoke a sack with the geniuses, open up and ask where the past be leading. Ну что, у тебя есть что-нибудь добавить еще, Тимра? What the meaning is, all I do Да, is в принципе, laugh нет. while the past be Что, покатаемся по городу? Да. Shove on my Давай, methods, поехали. kiss, try and slide the wrong way. Да, это вот наш маленький город Железноводск. Вот мы в нем сейчас и покатаемся. Если люди не близки, а рыбы не искренни, видать, в ментовках закончились ластики. Чтоб наши делишки почистить, бля. Нас видно в бокс под землю, раз нас не видно. Или мы каждый свой перхоть и чисто по мирной. Чисто по мирной. Снова заводим разговор, посреди ночи о том, как друг без друга ноги. Было не очень о том, какими были мы, да, на нашей встрече и как изменил нашу жизнь. Тот самый вечер, позволь мне стать и записать эти несколько строчек, все равно уже не уснуть. Тебе посвящаю все эти песни, я всегда рядом быть. Чуть-чуть ко мне ближе. Ближе? Вот так? Да, отлично. Не хочешь посидеть? Пойди посиди. У меня эта дверь сломалась. Сломалась дверь? Да ты чё? Сейчас можно ее спустить. Где она? Ух ты! А вот смотрите, машина как ломает. Так, давай с этой стороны.
Подожди, подожди, тише, убери. Ребенок проедет сейчас. Да, детей надо уважать. И взрослых. И взрослых тоже. Желательно не слушайте так музыку громко по улицам, и особенно в частных секторах. Ну что, поехали? Видать, ментовкой закончились ластики. Ну чё, как? Уши убежали? Это круто, это вообще. Садись, садись, стоп. Так, вот у нас еще очередная девочка, которой мы сейчас сделаем парикмахерскую. Да отсоедини ты эту резинку. Давай. Обработка трека от Академии. Skin the color of bark. Clothes smelling like trees. Digging my earth on my boots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got cleaned in no deed. Life is just that dark. Clothes smelling like trees. Digging my earth on my boots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got cleaned in no deed. Life is just that dark. But life is just that bright. Until the sunset shines, the scenic graffiti writes. I'm wide open with no glass of wine. Stuck in the barrel, I'll get better with time. Will you measure how the pleasure declines? Ну чё там не валит, да? Так, ну что, вот у нас очередная девушка, которую мы сейчас посмотрим. So close, can't you smell the aroma, boy? I play along, but I really ain't that kind of boy, yeah. On the track, I keep the mess. Take your heat, take your life. Give no fucks, you take my pay, yeah.
ощущения? Вообще. Ой. Нам добрыми не получается. Половина видели, что между нами этой войны. Давай прекратим доделать то, что нам с тобой давно не нравится. Давай залетим тебе в дом, перевернем все вернем. Крики, истерики, ревность оставь на потом. Ночью ты с меня снова песен. Ночью ты с вопросами лезешь. Где я? С кем я? Почему тебе не отвечал? Что за голос трусы из тебя? Ты не пишешь, что нам Ветер есть? Есть. А ну-ка, да, ветер, ветер. So I let it lick the last She lick me like a lollipop. Yeah. She lick me like a lollipop. Yeah. She lick me like a lollipop. Yeah. She lick me like a lollipop. Shawty got them lips on her, wearing them chains. I like the way they fit on her. Baby, she was silly on the wear. That's why I took you to the spot. How many niggas does it take to get that juice? So be careful when you wanna play. White noise over my head. 24/7, steady blind, cause I'm in a change. You offended in your face like the goddess. And bitches wanna come in, and I got that evil muzzle bleach. You be season through the Так, вот у нас очередная девочка. Don't get it low.
кудрявый становится. Я бы сам пошел.